привет! Сижу, монтирую для вас видос. Еще долго его монтировать. А на улице у меня начался такой хороший ветерок такой. Я очень-очень его ждал. Поэтому по-быстрому снимем видео. Я его сегодня выложу. Стрельба в ветер. Мне самому очень интересно, что будет. Итак, поехали. Размер этой бумажки — пробка Кока-Колы. Ветер. Мы стреляем в ветер, парни. Три стрелы. Я надеюсь, видно было. Это ниф-ниф. Привет, привет. Это когда-то давным-давно Серега мне подарил. Это зомби. Это еще одна зомби. Хорошие мишени. Один отрывчик, но в любом случае, даже если бы это был глухарь, ему бы хана была на 50 метров. Так, фокус. Это бумажка, 2 пальца, группа вот такая.